Ребята, с вами снова я, Санечка Ют, и сегодня мы делаем ватер-дроп. Итак, ребята, начинаю я делать ватер-дроп с самой маленькой вышки. И, кстати, подпишитесь на канал. На моем канале я хочу, чтобы было к Новому году аж 30 подписчиков. Нам осталось совсем чуть-чуть. Итак, погнали. Let's go. Это самая легкая. Идем дальше к средней. Легкий режим мы... А как мне туда забраться? О, как я тут оказался. Ладно. Делаем ватер-дроп с средней вышки. Погнали. Let's go. Сюда забрал. И, наконец, самая огромная вышка. И, наконец, самая высокая вышка. Здесь около 100 блоков. И я не знаю, смогу ли я сделать. Если я смогу, вы ставите лайк и подписывайтесь. Go. Let's go! Все равно подписывайтесь. Эй! Всем пока! С вами был я, Санечка Ют.